Мы до сих пор ходим по этим дорогам, как вы сказали, которые были тогда построены, и по этим, этим. А просто взять, перечеркнуть таблички, потратить на это из бюджета кучу денег, чтобы поменять таблички, а потом каждый из вас пойдет... Да, а потом вы пойдете в юстицию менять свои документы, менять прописку переоформлять свои свидетельства на право собственности. Тратить время, так вот я отвечаю по этому вопросу. Когда этот вопрос рассматривался на городском свидетельстве, буквально я и еще пару кандидатов, ой, пару депутатов, у нас было всего пять человек, мы выступили против этого вопроса, чтобы в нашем городе этого не было. Но это указ президента, как вы сказали. Нам дали полгода на добровольное его выполнение. Когда весной этот рассматривался вопрос, в городском совете не хватило голосов, чтобы поддержать этот вопрос. То есть мы его сняли с повестки дня. В Каховке ну, городской совет не проголосовал за это. Хотя власть и тот же Карасевич активно на этом настаивали. Мы этот вопрос сняли, но, к сожалению, и через полгода, так как мы отказались это решение выполнять, скорее всего, его выполнить наш губернатор, так как по закону прописано, если городской совет добровольно не выполняет, то в течение полугода это должен сделать областной совет. Как они там решат? Ну, я выступал против этого вопроса. Первое, что нельзя перечеркивать всю историю. Везде есть свое хорошее, надо на ошибках учиться. Не допускать когда переписывают историю, это плохо. А второе, ну зачем каждому жителю менять свои документы, менять таблички, тратить на это деньги и время? У нас, в принципе, как вы все говорите, дома крыши подвала, а мы будем таблички на домах. То есть, я, же, я выступал против, и, в принципе, нами. и нажил по этому поводу также себе и противников. Потому что это был вопрос власти, и они этот вопрос хотели продать. Ну, не получилось. У кого еще какие вопросы, как бы, участкам в целом, по городскому совету. Надо, вот эти все снимать, потому что это коммунисты построили. Ну, в принципе, если как бы вопросов нету, если... Чтобы делали площадку. Вот, вот я так всегда и говорю, многие говорят, а делают только перед выборами. Я говорю, так и хорошо, и пользуйтесь. Как проходят выборы,